Миниатюрные породы щенков определенно не для всех. Хотя их маленькие лапы могут порадовать некоторых любителей собак, есть и те, кто ищет собаку побольше. Гигантские породы собак могут быть пугающими, и, конечно, они требуют больше ухода и больше места, чем чихуахуа или шицу. Но их большие размеры делают их лучшими компаньонами для объятий, а при хорошей социализации они могут стать замечательными членами семьи. Если у вас есть место в доме и на диване, гигантская порода собак может стать для вас идеальным вариантом. А мы с радостью поможем вам сделать выбор, рассказав о самых крупных друзьях человека. Английский мастиф, ростом от 70 до 90 сантиметров и весом около 100 килограмм. Английский мастиф относится к самым крупным из ныне живущих пород собак, как по росту, так и по весу. Эта порода, известная в истории своим грозным происхождением, произошла от древних боевых собак, а сегодня согревает диваны по всему миру и является любящим членом семьи. Когда они не прижимаются к своим любимым людям, эта гигантская порода собак также используется для охраны, полицейской и военной работы, благодаря своему высокому интеллекту. Ирландский волкодав. Как и английский мастиф, ирландский волкодав также имеет грозные корни. Ранее использовавшаяся для охоты на волков, эта гигантская порода собак использовалась в войнах, чтобы стаскивать людей с лошадей и колесниц. Как и следовало ожидать, ирландские волкодавы очень сильны и могут достигать 80 сантиметров в высоту. Но в душе они большие ласковые существа. С лохматой внешностью и нежным взглядом, эта порода собак прекрасно ладит с людьми и другими собаками. Но они довольно энергичны, поэтому вам необходимо обеспечить им достаточную физическую нагрузку. Сен-Бернар. Многие часто задаются вопросом о причине названия Сен-Бернар, и обычно считается, что это связано с их ангельским характером. Но знаете ли вы, что на самом деле они были выведены швейцарским монастырем? Благодаря своему крупному размеру они идеально подходили для охраны священных земель. Однако вскоре было обнаружено, что из них получаются отличные поисково-спасательные собаки в швейцарских Альпах, а их добрая морда и мягкие глаза стали желанным гостем для заблудившихся путников. И по сей день они используются в поисково-спасательных операциях по всему миру и являются одной из самых любимых пород крупных собак, благодаря своему любящему и послушному нраву. Ньюфаундленд. Если вы слышали об этой гигантской породе собак, то скорее всего это связано с их любовью к плаванию. Известные как отличные спасатели и фантастические спортсмены, Ньюфаундленды даже имеют перепончатые лапы, чтобы дать им преимущество в воде. Обычный их рост составляет 80 сантиметров. Это высокоинтеллектуальные собаки, а их спасательное прошлое настолько глубоко укоренилось, что они, как известно, пытаются спасти членов своей семьи, если видят их в беде. Ньюфаундленды обладают невероятно любящим характером, а их большой и пушистый вид делает их идеальными для уютного общения.